Здравствуй, Пантеон! Что же ты не приветствуешь меня по-братски? Я хочу услышать твой голос, лицемер! Ты готов утопить мир в крови, чтобы брызги долетели до небес? Здравствуй, Пантеон! Взгляни на оружие, которым я стал! Взгляни на свою смерть! Атрокс, губитель мира, ты знаешь, что смерть порождает жизнь? Здравствуй, Пантеон! Как благороден ты, как горд! Иди же сюда, подлый предатель! Сила, к которой ты стремился, сгубила тебя, Атрокс. Глупо было ждать иной участи. Я вижу тебя, Пантеон. Ты присосался к этому телу, словно пиявка. Я вырежу тебя из этого смертного и выпотрошу вас обоих. Атрокс убивал богов. А теперь пусть сразится с человеком. Таркон посылает против меня сущность. Трепещи, Пантеон! Я разобью твои надежды. Пантеон, я сокрушу твою божественную силу и уничтожу твои идеалы. Я сотру даже память о тебе. В предсмертном крике Даргина боль всех погубленных смертных. Пантеон, жалкий упрямый червь. Хочешь, чтобы тебя раздавили снова? Сколько твоих сосудов мне придется убить, Атрокс? Атрей, верно? Мало кто достоин такой мощи, как наша. Слушай, Пантеон, а есть сущность кошки? Я их лобой побью, лобой! Бей без промаха, маленькая львица. Сегодня мы очень плохие. Бросайся в бой без страха. Сегодня мы говорим... Пора играть! То есть хватит. И будем сражаться до последнего вздоха. Хорошо, что у нас у всех по 9 жизней, да? Ты зовешься сущностью заступника, но защита нужна тебе самому. Ненавистная всем сущность. Не та ли эта сущность, которую когда-то все обожали? Ты умер, когда стал сосудом для бога. Вместилище ложных богов. Сложи оружие и прими заслуженную кару. Это большая честь погибнуть от моей руки. Это большая честь. Погибнуть от моей ноги! Чтобы получить силу небес, достаточно просто верить. Просто верить? И все? Просто верить. Этого вполне достаточно. Твоя судьба была предрешена, как только ты взял в руки копье Таргона. Запиши эту покупку на мой счет. Меня зовут Пантеон через П. Пантеон, первый убийца драконов! Полагаю, тебя уже бесполезно переубеждать. Когда-то ты был человеком, Атрей, но теперь мы враги. Атрей? Нет, стоп, ты уже не Атрей.